Ну, сейчас все идеально, Да, вот мобильный. все замечательно. Хорошо, если что, то у меня тут мобильный под боком, так что. Так, хорошо. Сегодня первый день весны, 1 марта. С чем всех и поздравляю. Зима закончилась, была недолгой, так что все хорошо. Ну и, соответственно, сегодня суббота, 11 утра. А это значит что? Это значит шалом секта, Анкап Акбар, воистину Анкап. И мы с Владимиром Золотаревым. Здравствуйте, Владимир. Здравствуйте. Тут все в шоке от вчерашнего, но мы вот принципиально сегодня не будем говорить о переговорах Зеленского с Трампом. И вообще вопросы даже не задавайте. Фамилия Трампа Зеленский, я решил, что сегодня у нас запрещена. Будем говорить о более приятных вещах, каких-то более конкретно абстрактных. Больше о либертарианстве и меньше о политике. Мы одеваем свои шляпы либертарианцев и будем общаться на эту тему. И начнем, наверное, знаете, с чего? Тут как-то сейчас сформулирую. В последнее время был же подъем биткоина, все полезли вверх криптовалюты, а потом неделю назад все упало. И народ стал волноваться, и в одном из обсуждений, посвященной этой теме, зашел человек, знаете, из таких, которые голуби прилетают, там все посбрасывал и улетело. Зашел, говорит, я финансист, 30 лет уже финансист. А все просто, вы платите реальные деньги за воздух, а потом чухаете в потылице и думаете, почему вы в таком охрененном минусе. Бо вы все довмни, написал нам финансист. Вот такой вот с 30-летним стажем финансист, интеллигент. Это я просто еще перевел, кстати, на нормальный язык, потому что нас просят не ругаться и не говорить плохие слова, потому что у нас интеллигентный канал. Поэтому, вы поняли, что он имел в виду. Поэтому к чему это все? Давайте попробуем с точки зрения австрийской экономической школы разобраться, что такое биткоин, что такое деньги, и деньги ли биткоин, и могут ли криптовалюты стать действительно деньгами, если рассматривать с точки зрения именно австрийской экономической школы. Ну, биткоин, деньги, вот, просто деньги, как бы, если мы берем, классическое определение средства обмена, то есть деньги это средство обмена, то оно довольно широкое и предполагает, что, в принципе, любой товар с большой ликвидностью вот, становится деньгами. Но что это означает? Это означает, например, что в одном и том же обществе деньгами могут быть одновременно несколько товаров. И имеется в этом обществе могут быть какие-то локальные ниши, где используются тоже свои какие-то деньги. То есть вот так выглядит, да. При этом австрийская экономическая школа, как бы тут вместе с обычной классической школой, вот, и даже в ее неоклассическом изводе, так сказать, первой производной а-ля Маршалл, вот, они все как бы будут согласны там со своими графиками спроса и предложения, которые они будут рисовать, для того, чтобы сказать следующий тезис, что существует сильная тенденция на рынке, чтобы средство обмена было одно, универсальное. Вот, то есть такая тенденция есть, оно все двигается как бы в одну сторону, но при этом всегда есть какие-то сферы деятельности, где возможно какие-то локальные деньги, так сказать, которые, то есть, иначе говоря, в нормальном обществе будет всегда конкуренция валют, то есть средств обмена. Вот. При этом надо вспомнить, что средства обмена периодически бывают очень парадоксальными, то есть это бывают буквально в смысле товары, как, например, известна эта история про сигареты там, в Германии, и те же самые сигареты, то есть послевоенной Германии, и те же самые сигареты в лагерях военнопленных американских и английских во время там, Первой или Второй мировой войны, я уже не помню, вот, и так далее, где эти вещи фигурировали на локальных вот этих рынках как в качестве денег, то есть они были там деньгами. Вот у них была высокая ликвидность, и они были всем нужны,
вот эти самые сигареты. Все их хотели, поэтому они, так сказать, взяли на себя роль денег, особенно в условиях, где, очевидно, использование обычных денег было просто бессмысленно. Да? То есть, что там рейхсмарок, что там фунтов стерлингов, а, собственно говоря, а зачем они вам в плену? Вот. То есть вот в таких ситуациях могут быть всякого рода локальные деньги. Плюс может даже на общенациональном или на глобальном рынке все равно существовать конкуренция каких-то нескольких крупных валют, как это было, например, долгое время с золотом и серебром. Вот. Другое дело, что государство всегда лезло в эту конкуренцию, то есть и пыталось, так сказать, установить цену одного в другом, фиксированный курс, и это всегда приводило, так сказать, к искажениям и к плохим последствиям. Ну, все знают об этом. Вот. То золото переоценивалось относительно серебра, так сказать, именно потому, что государство пыталось туда лезть, да, а то наоборот. То есть постоянно трясло эту систему. Но если бы они все успокоились и, так сказать, оставили людей в покое, то существование золота и серебра одновременно в качестве параллельных валют, основанных на ценных металлах, то есть оно было бы вполне нормальным, закономерным. Где-то превалировало бы золото, да, где-то там серебро. То есть, ну, условно говоря, как я себе это вижу, то есть золото использовалось бы для крупных сделок, да, то есть там, где, так сказать, более дорогие вещи, да, вот. А серебро было бы, ну, использовалось для такого как бы повседневного оборота. Вот. И между ними был бы нормальный плавающий курс, то есть в зависимости от спроса и предложения, оно бы там уже там регулировалось в разное время, в разных местах, так сказать, разные обменные курсы этих денег. Вот в Советском Союзе валютой, во-первых, там было несколько денег одновременно тоже, вот, при этом фиатных, да, то есть рубль наличный и рубль безналичный, это было два разных рубля. Вот, это, ну, те, кто застал ранние годы, так сказать, нашей страны, они тоже это помнят, потому что там как бы карбованец этот, который был до гривны, да, безнал это одно, у всех его полно этого безнала, а вот перевести его в нал, так сказать, очень трудно всегда. То есть это две разных деньги фактически, да, то есть со своей сферой как бы вот оборота. Вот. А в Советском Союзе, как я сказал, уже начал, но потом перескочил. Была интересная валюта, это бутылка водки. Еще помимо этих, так сказать, разницы между налом и безналом. Вот. Причем, ну, эта разница характерная для уже поздней эпохи СССР. То есть я, когда говорю об СССР, понятно, там целых 70 лет, все время все менялось. Вот. И в данном случае речь идет о позднем Советском Союзе. Вот. И тогда же все, кто жил в это время, знают, что, грубо говоря, бутылка служила валютой для разного рода людей, которые сейчас промышляют, например, на таком сайте, как Кабанчик. То есть для разных там работ, связанных с техникой, там, с покраской, там, побелкой, ремонтом машины и так далее. Вот. То есть бутылка водки, вот такая вам, пожалуйста, валюта, как бы, то есть вместо этих денег, потому что сумма за такую работу предполагалась незначительная, вот, сберегать ее смысла не было, поэтому лучше уж дай мне бутылку, я все равно на эти твои там, 3 рубля, которые ты мне дашь, пойду себе эту бутылку куплю. Ты купи мне ее уже сразу, так сказать, и рассчитывайся со мной этими бутылками. Там. Вот. Поэтому, если есть спрос и предложение на некий предмет, да, вот, причем не обязательно физический предмет, как в случае биткоина, то этот предмет может вполне в каких-то ситуациях играть роль денег. Вот. Поэтому я думаю, что я просто прояснил в данном случае один такой момент, очень важный, который всегда упускают в этих спорах. Когда говорят, а являются ли деньгами биткоин, а забывают добавить, а является ли он там самыми распространенными деньгами, да, монопольными деньгами, там, доминирующими деньгами и так далее. Вот. Если биткоин используется в качестве денег, он ими является. Вот. Так сказать, нету, но другой вопрос, не является в настоящее время доминирующей валютой
в мире. Ну, вот, безусловно, это так. Но это два разных вопроса. Два разных вопроса. То есть он используется в качестве денег, это так. У него есть все, ну, как бы качества для того, чтобы это использовать. И главное, это качество его, это то, что, так сказать, транзакции проходят непосредственно между покупателем и продавцом. Да, то есть вот этот самый peer-to-peer. Вот. И второе важное свойство, которое делает его более денежным, чем любой аналог, который называет себя криптовалютой, это то, что его эмиссия связана Владимир у нас ушел. С интернетом проблемы. Но сейчас там проблемы изначально были с интернетом, поэтому сейчас Владимир переключится на другой интернет, я так понимаю, и вернется к нам опять. Вот есть минусы жизни в селе. Это вам не город с оптоволокном. Все, Владимир к нам вернулся. Да, вернулся. Сейчас я смотрю, что тут еще у меня. Молитвы наших сектантов. Они предлагали помолиться за интернет Владимира, помолились, видите, так и получилось. Интернет вернулся. Да. Так что наши либертарианские молитвы, вознесем молитвы кому-то, Мисесу, Хайеку, Ротбарту. Вот. Так что не знаю, на чем я там остановился, где оно там пропало. Ну да, то есть денежные свойства биткоина, они как бы очевидны, то есть это вот это самое peer-to-peer, это преимущество его между любой фиатной валютой, где между пиром и другим пиром стоит еще 50 разного рода посредников там, в виде государств, разных его инстанций. Вот. То есть это главное преимущество, да, то есть если мы можем совершить с вами транзакцию, и я вам даю вот эту штуку, и она сразу к вам, так сказать, попадет без всех этих, так сказать, гадов, да, то это явное преимущество как бы его перед фиатной валютой. А второе это то, что его производство связано с реальной жизнью, то есть с затратами реальной электроэнергии, что делает его именно ну, как бы товаром, да, то есть это как бы такое себе commodity вполне себе, вот, потому что на его производство есть издержки, вот, ну и как в случае золота, то есть с выработкой шахты там издержки возрастают, да, то есть здесь как бы полностью вот сымитирован своего рода золотой, как бы, ну, не сам стандарт, а вот именно механика, почему золото стало деньгами. Да, потому что его мало, его трудно добывать, и чем его меньше, тем его труднее добывать, что в случае биткоина и реализовано через возрастающие затраты, через более сложные вычисления по мере накопления вот этих вот самых монет. То есть чем их больше, тем сложнее вычисления, тем больше электроэнергии. Вот, и как бы ясно, что в такой ситуации как бы производство будет все менее и менее рентабельным, оно будет падать и где-то вот держаться рынком на каком-то, значит, определенном уровне, который бы его удовлетворял в плане производства вот этих вот новых монет. То есть он прекрасен. То есть я говорил и говорю, что он прекрасен. То, что он падает, не имеет значения, надо брать все равно. То есть сейчас хорошее время для закупки, покупайте, он все равно будет расти, никуда он не денется, потому что в долгосрочной перспективе он растет. Вот. А его как бы adoption, понятное дело, что это как бы главная проблема. Вот. Но если там у Маска там сейчас получится в Америке, то может быть как бы его adoption будет значительно больше, чем сейчас. Потому что все эти колебания на рынке, они просто происходят потому, что рынок маленький. И люди с большими деньгами, да, могут легко манипулировать ценой биткоина, но не его ценностью. Это разные вещи. Да? То есть вот сейчас вот цена его как бы изменилась относительно фиата, потом кто-то будет играть в другую игру. То есть, как с любым фондовым товаром, то есть разные медвежьи, бычьи игры, так сказать, происходят. Вот. Пардон, биржевым товаром. Вот.
То есть, чем больше будет adoption, тем будет труднее эти игры проводить, тем более стабильной будет его цена. Вот. Ну, а ценность его, как бы, она субъективна. Вот для тех людей, кто его использует, он ценен. Вот, и слава богу, чем больше таких людей, тем, еще раз говорю, будет меньше колебаний на рынке. Но я вообще на эти колебания не обращаю внимания. Вот, потому что мой девиз это ходл, вот, надо брать. Если есть лишние деньги, покупайте биткоин. Вот, то есть это как бы, то, что он там скачет туда-сюда, все равно это будет такая пила, вот такая вот. То есть он все равно будет расти, тут будут локальные вот эти скачки, да, а в целом он будет расти относительно фиата, хотя бы потому, что фиата становится все больше и больше, то есть, вот. Ну, и это просто разные стратегии. Стратегия для сбережения – это ходл, да, а стратегия для, условно говоря, там, игроков на бирже, у меня ее нет. Да, это решайте сами, то есть я в это не играю. Вот, это там покупать, продавать, то есть это вот следить за этими графиками. Это другая история совершенно для тех, кто хочет заработать на биткоине. Для тех, кто хочет сберегать в биткоине, стратегия ходл всегда. Пока, так сказать, не установлен тотальный глобальный фашизм, вот, то всегда такая стратегия будет ходом. Вот. А стратегия для игры, она у каждого своя, пожалуйста. Но это не ко мне, я не биржевой игрок. Вот. Поэтому еще раз говорю, что у биткоина есть все качества, которые делают его ценным в качестве средства обмена. Вот, для своих, опять-таки, как мы уже сказали, задач. Вот. А задачи какие? То есть скрыться подальше от глаз правительства, прежде всего. Вот. Не иметь, вернее, более простые и ясные транзакции непосредственно между продавцом и покупателем. Минуя банки, минуя шманки, минуя там все вот это вот. Вот. В этом его как бы радикальное преимущество. Используя разные там дополнительные системы в виде лайтинга, там того же, скорость, так сказать, транзакций может быть вполне допустимой для того, чтобы вы могли им расплачиваться в магазине, как вы сейчас там карточкой так чикнул и пошел. Ну, то есть он вполне в этом смысле пригоден. Вот. И хочу еще здесь сказать, что австрийская школа не рассматривает такой вещи, как функции денег вообще. Ну, вот, то есть вот у денег есть какие-то функции, там чего-то там. У них одна функция – это средство обмена, все. Все остальное – это есть просто качество, а не функции товара, которые и делают его средством обмена. То есть делимость, да, то есть в случае биткоина она прекрасна до 8 знака, там, а в случае там фиатной валюты там до какого, до 2, понимаете, вот уже вам как бы преимущество, да. Делимость, там, использование как средство платежа, вот это вот все. Ну, вот люди используют биткоин средства. Короче говоря, это чушь. Забудьте про этих функций, их нет. Да, просто подумайте про эволюцию денег, там, почему, например, коровы неудобны в качестве денег, а они использовались в качестве денег довольно долго, скот. Ну, не обязательно коровы, то есть в Сомали там верблюды, вот, к примеру. Ну, вот самый такой популярный скот, он использовался в качестве денег тоже. Вот. То есть, когда понятно, что когда вот у вас вся экономика, крупные сделки там заключаются раз в год, да, то есть, когда маленькая экономика, есть специальное место, называемое ярмарка, куда они там раз в год или 2, или 3, или 4, неважно, но, скажем так, не каждый день съезжаются все там со своими товарами, которые они все это время, потому что экономика слабая, процессы долгие, так сказать, делали. Вот. А тогда у вас деньгами могут быть вполне верблюд. Но если вам надо каждый день ходить в магазин, там, рассчитываться, когда у вас экономика более живая, ну, то, конечно же, верблюд уже в качестве деньги не покатит, тем более, что он трудно делится, то есть он, зараза, вообще не делится. Вот. Сберегать его тоже достаточно тяжело, потому что его жрать хочет, кормить надо. Вот. Ну и не всем он нужен. То есть это должна быть однородная как бы, экономика, допустим, скотоводческая, где всем нужен верблюд. Вот. То есть вот так рассуждать. Да? И тогда вы понимаете, что вот, золото и серебро, они идеально в этом смысле подходят на роль денег, потому что они делятся, там плавятся и хранятся, и их мало надо, вот, и всем они нужны. Вот, то есть, собственно говоря, ликвидность – это первое качество, которое делает
товар деньгами, да, то есть нужен он кому-то или нет еще. Вот, если он нужен достаточному количеству людей, то они начинают покупать этот товар, зная, что они могут там расплатиться с другим таким же человеком, в том случае, если ему не нужно то, что вы производите. То, что вы производите. Деньги делают возможным там странные такие вещи, которые невозможны без внеденежной системы. То есть, например, нашу с вами работу, как людей, которые что-то читают, пишут, бухтят. Вот. А представьте, как бы было бы, как бы жили бы вот такие люди, если бы денег не было, или деньгами были бы, скажем, там какие-нибудь верблюды там или еще что-нибудь такое. Вот. Кстати говоря, в средневековой тоже Ирландии мы увидим, ну и вообще любой древний, если там судебник почитать, то когда речь доходит до вот этого тортло, то есть там, где там по размещению там ущерба и прочее, прочее, мы увидим там разные фигурирующие абсолютно валюты. Ну вот, то есть в Ирландии это были и коровы, и кони, и серебро, и эквивалент цены женщины-раба. Ну вот, эта цена там как-то называлась, уже не помню каким словом. Ну вот, то есть вот за такую цену там вот что-то там было в качестве суммы компенсации. То есть не обязательно там живой человек, а вот цена эквивалентная там, значит, на арабском рынке вот это вот сколько стоит вот такой раб. Вот, то есть совершенно разные как бы валюты фигурируют одновременно для выплаты как бы разных штрафов для разных, так сказать, преступлений. Вот, так что, поэтому, когда мы спрашиваем, является ли биткоин деньгами, мы должны задать вопрос, для кого и в какой ситуации, да, то есть, ну, сам по себе вопрос в этом смысле он становится ясен, вот, то есть, видимо, люди, которые этот вопрос задают, они имеют в виду, что деньги должны быть только одни, то есть, но это не так, денег может быть много разных, в зависимости от ситуации. При этом, еще раз говорю, всегда есть тенденция на рынке для того, чтобы действительно деньги были одни, потому что, ну, так удобно. Вот. Но есть и другая тенденция в виде там образования каких-то локальных рынков или там сфер деятельности для того, чтобы в которых, так сказать, вот, монопольная какая-то, точнее главенствующая валюта по каким-то причинам не подходит. Да, к примеру, вот у вас для мелких расчетов при биметаллическом, скажем так, стандарте, точнее при свободной конкуренции золота и серебра, ну вот, вы будете, скорее всего, использовать серебро, потому что золото просто не будет у вас как бы монеты, которые вы сможете в золоте выпустить для того, чтобы как бы рассчитываться за такие мелкие покупки. Вот. А в серебре, пожалуйста. Поэтому вот вам вот уже как минимум два разных рынка для этих двух металлов. Вот. Ну и так далее, и так далее, и так далее. То есть, поэтому я уверен, что биткоин это деньги. К другим криптовалютам, так называемым, у меня претензии разного характера. Вот. И главное из которых это то, что многие из них считают почему-то своим преимуществом, то, что там нет майнинга, либо он какой-то там такой хитрый, которого, ну, это все равно, что его нет. Вот. То есть, что их выпуск не связан с реальными издержками в реальной жизни. Вот. То есть деньги должны быть товаром, а это означает, что их производство связано с издержкой. Вот для биткоина это верно, а для многих других нет. Ну и кроме того, там есть еще криптовалюты, которые на самом деле централизованы. Вот, то есть чем хороши были деньги всегда, что деньги это децентрализованная система. С самого начала были такими, вне зависимости от того, какой товар был деньгами. Да? То есть там тетя Маша, которая рассчитывается бутылкой водки, там с техником, она сама эту водку не производит. Хотя бывает, что производит, но если речь о самогоне, да. Вот. Но это надо, чтобы уже сантехник конкретный самогон этот захотел. Как правило, он хотеть этого не будет, если это не знакомый сантехник, потому что мало ли что там за самогон, проще взять бутылку. То есть, ну, ценность как бы самогона в этом смысле значительно ниже. Вот.
То есть, опять-таки, военнопленные эти, которые обмениваются сигаретами, сами этих сигарет не производят, да. Вот, и так далее, и так далее. То есть золото, которое ходит на рынке, его добывают там частные компании, условно говоря, в частных шахтах. Вот. Биткоины тоже майнит кто попало, да, то есть тем самым как бы, но мы ими владеем, и мы ими обмениваемся друг с другом. Вот, в отличие от государства, которое само монопольно производит и само же нас заставляет исключительно его деньги, так сказать, использовать. Вот. То есть эта система централизована. Так вот, есть монеты, которые выдают себя за криптовалюты, которые тоже являются централизованными. То есть в этом смысле они, конечно же, никакими криптовалютами не являются. Потому что там, где есть централизация, это первый и главное отличие, ну, условно говоря, денег, да, от не денег. Вот, потому что фиат это уже квази-деньги, да, практически не деньги. То есть почему он существует? Только потому, что он развивался постепенно и постепенно заменил собой вот эти вот самые настоящие деньги, привязанные к золоту и серебру. Вот, то есть он вместе с ними он перетащил на себя вот эту денежную сетку обмена. Вот. А фиатные деньги, вводимые с нуля, как мы знаем, они заканчиваются всегда катастрофой. То есть без своей вот этой денежной сетки, вот, они, потому что, ну, они никому не нужны, вот, а никто не хочет ими рассчитываться, а цены в них как бы неизвестны, да, то есть вот это были такие истории, так сказать, в истории как бы человечества, когда разные правители пытались с нуля вводить фиатные валюты не без всякой связи с предшествующими как бы денежными отношениями. Вот. И тогда дело заканчивалось бунтом, так сказать. Ну и понятно почему. Так, о деньгах поговорили и выяснили, что реальные деньги – это не фиатные деньги. Когда нам пишут, что вы платите реальные деньги таким капслоком, на самом деле платятся не реальные, а квази-деньги. Потому что фиат – это не деньги. Нет, или деньги. Ну, в общем, это квази-деньги, да, как мы сейчас выяснили. Потому что государство может в любой момент их отменить, обнулить, отобрать. И как решение суда, по-моему, было, если я не ошибаюсь, в США о том, что доллар не принадлежит тем, кто его держит. Они принадлежат государству. Все. Так что это не твой зуб и не мой зуб, это их зуб, как было в старом фильме. Хорошо, переходим к вопросам из чата. Вопрос такой вот у нас есть с подковыркой. Пример сообщества, неуправляемого государством, это сообщество самих государств. Основано ли такое сообщество на принципах неагрессии, а если нет, то почему? Но многие либертарианцы, так сказать, используют этот пример. Ну, вот, мол, посмотрите, государство там в отношениях между собой, они ж над ними никого нет, вот они там типа, это ж вот посмотрите, вот это и есть типа анархия. Но я с этим не согласен. То есть я его, если использую, то очень-очень осторожно там с оговорками и так далее. Почему? Потому что он некорректен. И некорректен по простой причине, что государство никаких издержек не несет. Издержки несете вы. А в настоящей жизни как бы АНКАП, собственно говоря, ну и вообще любое общество, да, то есть любое общество это и есть АНКАП, оно основано именно на том, что мы отвечаем за свои поступки и несем издержки как бы за них. Ну, вот. А государство издержек не несут. Тут, пожалуйста, войну устроили, там, и что-то тому Путину там будет, да, нет, не будет. Вот. То есть он сам не воюет, ну и никто другой тоже не воюет, поэтому они могут там сколько угодно этим заниматься. Вот. Так что в этом смысле это сравнение, оно абсолютно некорректно. Вот. Сообщество государств не может быть как бы валидной иллюстрацией там АНКАПа или там сообщества, которые не управляются государством, потому что его члены не несут издержек за свои действия. Все. Вопрос. Почему консерваторы-либертарианцы
Консерваторы слэш либертарианцы написано. Так готовы быстро друг с другом рассориться даже перед угрозой опасности социализма. Да все готовы друг с другом рассориться или не готовы. Посраться было бы желание. Да, это дело такое. Вот, если у кого-то есть желание ссориться, то он ссорится. Если нет, то нет. А как это связано с либертарианцами там, и прочими? Я сколько там занимался политикой и, в свое время, я скажу, что это качество, оно относится ко всем без исключения. То есть нет какой-то там специфической идеологии, в которой люди особенно были бы обидчивы и любили. Все любят ссориться, все ссорятся. Там кого не возьми. Вот. Одних там националистов 150 видов, понимаете, там я уже не говорю про всех остальных, то есть постоянно ссорятся там друг с другом. Вот. С либертарианцами, скажем так, и проще, и труднее. Почему? Потому что сама концепция, она проще, вот, и она основана на самопринадлежности, и, соответственно, тест на либертарианцев очень простой. В отличие от консерватора, там, социалиста, националиста, где может быть вот это вот все, там, я художник, я так вижу, да, то есть с либертарианством это все не катит, потому что в либертарианстве есть самопринадлежность как бы как основной принцип, и, соответственно, если вы признаете самопринадлежность, да, и все, что из этого следует, то вы либертарианин. Вот. Если нет, то нет, все. Но просто есть куча людей, которые хотят одновременно признавать, как бы не признавать самопринадлежность, но при этом считаться либертарианцами. Ну, вот такой еще есть повод для конфликта, так сказать, и так далее, для раскола, там, чего хотите, для спора. Тут есть дополнительный вопрос к предыдущему вопросу. Почему государства в сообществе государств не несут издержек? Прервались на самом интересном. Потому что вы их несете. Вот и все. Ну, давайте возьмем, вот всегда, я очень люблю вот этих людей, которые там начинают рассказывать, что если будет анкап, то вот немедленно возникнут банды, и самая сильная банда захватит там власть и так далее. А банды, они потому и банды, потому мы их и называем бандами, что они несут, то есть они всегда остаются локальными, да, то есть они несут издержки собственные. Ну, то есть кого-то могут убить из членов непосредственно из банды. Да? Ну, вот банда идет, допустим, грабить кого-то. А там другая банда, или там просто люди мирные, которые по ним стреляют, например. Ну, вот. То есть это рискованное дело. И банда будет этим заниматься только тогда, когда она знает, что она не получит отпора там, или не получит должного отпора. Вот. А это очень ограниченный круг ситуаций. И это и делает ее бандой. То есть, собственно говоря, то есть организация, которая остается там в размере, там, условно говоря, 20 человек, вот, и который там контролирует какой-то маленький район или рынок, там, или вообще ничего не контролирует, а сидит там на каком-то бизнесе там, и так далее. Вот. То есть дальше она расти не может именно потому, что существуют издержки. А как бы государство, оно выходит из этой ситуации, потому что у него есть такая волшебная палочка, как налогообложение. То есть за все хотелки государства платите вы. Танчики, самолетики, там, тюрьмы и прочее платите вы. Поэтому оно может позволять себе любую такого рода деятельность без того, чтобы лично товарищи, которые эту деятельность организуют, получили пулю в лоб там, или не знаю, или палкой по лбу получили бы, или еще что-то с ними там случилось. Вон сидят там депутаты в Верховной Раде, принимают там человеконенавистнические законы. Они за них как-то отвечают? Нет. А расходы на исполнение этих законов они несут? Нет. Вы несете. Там кого контролируют по этим законам? Вас контролируют, там вас там жучат там, и так далее. Кто-то этого получает, так сказать, прибыль разного характера, да, то есть это может быть политическая прибыль там, в виде там, размахивания какими-то флагами или там чего-то там, я вот что-то обещал, я вот что-то сделал, там вот такого рода. Или мы там их сделали, или еще что-то там такое, покорили Эверест или еще какую-то хрень, значит, там, вот, или полетели на Луну, да, или это может быть, как правило, это обычная банальная денежная, так сказать, прибыль в виде, к примеру, там лоббирования в пользу каких-то компаний, закрытия каких-то рынков, в пользу, это там 90% их деятельности.
они этим занимаются, когда регулируют то, что они называют экономикой. Вот. Опять-таки издержки несете вы в виде отсутствия там определенных товаров, в виде более дорогих продуктов. Вот. То есть все это ложится на ваши плечи, а там конкретные люди получают свои доходы, так сказать, с этого всего. Ну, поэтому никаких издержек у государства нет. Оно, ну, то есть его издержки, точнее, они начнутся тогда, когда у него закончатся люди для налогообложения. Ну, вот. Деньги, когда заканчиваются, тогда они начинают чувствовать на себе издержки. Вот. А пока деньги есть, то все хорошо. Ну, вот, а деньги есть, пока есть люди, которых можно налогооблагать. Вот так эта система работает. Вот. Раньше, ну, возьмем, допустим, предыдущую версию там, государства, да, то есть монархическую, к примеру, ну, условно говоря, монархическую, там, феодальную даже лучше возьмем, там еще были какие-то издержки у них, потому что армию нужно было кормить самому. Были деньги короля, были деньги там, его вассалов, это были разные деньги, да, были еще деньги, значит, тех, кого не брали налоги, но это тоже были их деньги, вот, и не было воинского призыва, вот, поэтому нужно было самому где-то брать эти деньги со своих доходов, да, допустим, королю. Он-то король королем, но доходы у него только с его земли. А бывали ситуации, когда у короля и земли-то своей почти не было, да, там вспомним товарища Иоанна Безземельного. Вот, так получилось, да, почему-то. Вот. То есть, где ему брать этот доход? Вот. И только на этот, то есть, вроде как король там целой страны, вот. Но тем не менее, его личный доход, на который может собрать войско и идти там воевать там, против кого-то, он зависит от дохода его конкретной земли, которой он владеет. Вот. Мало того, он должен сам ехать как бы, во главе этого войска, его там могут убить. Вот. То есть, ну, рисковое дело в такой ситуации, понимаете? Вот. То есть, когда сам платишь, даже если ты, ну, как бы грабитель, да, ты все равно грабитель, все равно это государство, но форма его другая. То есть форма его такая, в которой еще существуют издержки для правителей, особенно тогда, когда они там заняты какими-то военными там операциями. Вот. То есть его могут, и, собственно говоря, к этому, как правило, и сводились битвы. То есть найти где там какой-то главный, замочить его, вот после чего все расходились да, довольные по домам, потому что вот уже все решилось, понятно. Да? То есть вот если бы главного самого нашли, там, идентифицировали, замочили, то, собственно говоря, битва, как правило, на этом заканчивается. Вот. А сейчас такого нет. То есть сейчас с победой демократии, с победой, так сказать, этого всеобщего воинского призыва и тотального налогообложения, вот получилось так, что вот у государства издержек вообще никаких нет. Так, вопрос из чата. На прошлом стриме вы сказали, что лучший способ реформировать несовершенную правовую систему – это своим примером продвигать либертарианство в массы. Получается, наш успех напрямую зависит от популярности наших идей. Но за 3 десятка лет после смерти Ротбарта мы так и не нашли хороший способ пропаганды, и ни одного массового либертарианского движения так и не появилось. Так куда лучше тратить свои силы? Я не верю, что политическая пропаганда приведет к анкапу. Ну, мне что-то трудно к этому добавить, потому что если бы мы знали с вами, куда точно тратить свои силы, то мы бы туда их и тратили. Вот. Но дело в том, что чисто рассуждая, ну, как бы теоретически, да, то есть если мы рассуждаем уже в рамках философии, которая присуща, значит, вот австрийской экономической школе, вот, и которая предполагает то, что существует, значит, вот априорные суждения, там априорные утверждения, которые верны всегда и могут быть, ну, неверны, если мы докажем логически, что они неверны, без обращения там к каким-то эмпирики какой-то. Так вот, если мы как бы переходим уже на этот, ну, базовый уровень, вот, то мы там обнаруживаем, что ключевым моментом в том, что, значит, ну, в том, от чего отталкивается поведение людей, является выбор. Выбор. А выбор можно, причем это не обязательно сознательный выбор, да, то есть осознанный, точнее говоря, когда человек там сидит, там думает там, над чем-то, это может быть выбор буквально, что рефлекторный, но это всегда выбор.
Вот. А рефлекторным его делает просто то, что у человека в сознании как бы уже существует определенный шаблон, вот, который либо он сам создал, либо ему туда его, значит, заложили, который, собственно говоря, и упрощает его выбор. Потому что задача всегда, одна из задач организма, это, ну и любой системы, это как можно меньше потреблять энергии. Вот. И если есть возможность это сделать, да, то есть в случае, ну, в нашем примере, это создать какой-то шаблон, чтобы не думать над каждым шагом. Да, вот если сейчас ногу должен поднять на там 15 сантиметров, а может быть лучше поднять на 16, потом, значит, ага, поставить ее вот сюда. Нет, вы же не думаете, вы идете себе, не задумываясь совершенно над этим, да, потому что у вас есть определенный шаблон. Точно так же и в более сложных материях, таких как там рассуждения там какие-нибудь о жизни, да, у вас тоже есть уже готовый шаблон. Но так или иначе, все равно это выбор. Вот. Так вот, вот эти, его можно представить как, ну, своего рода весы, конечно, это очень такая аналогия, скажем так, слабая, но другой нет. Вот, как весы, где вы складываете, значит, вот на эту чашечку вот это, на эту чашечку вот это, и вот какая чашечка перевешивает в итоге и то вы делаете, да, то есть вы, еще раз говорю, вы это можете делать даже неосознанно, то есть все равно, но это все равно так или иначе происходит. Так вот, когда мы говорим об этом, то есть это базовая как бы штука в нашем поведении, и особенно в нашем социальном поведении, то мы должны понимать, что вот деятельность вся по просвещению и по пропаганде, она именно сюда бьет. Она бьет вот в эту основу, в эту базу, вот, и направлена на то, чтобы у людей этот выбор каким-то образом, хотя бы они его там осознавали в тех ситуациях, когда они взаимодействуют с государством, либо даже поступали в соответствии со своими знаниями. Вот мы эти знания даем, тем самым мы пытаемся изменить как бы поведение, влиять, точнее, на поведение людей, в том смысле, что они могут и будут по-другому оценивать и делать другой выбор в тех ситуациях, в которых они раньше делали такой выбор, теперь будут они делать другой выбор, как нам кажется, более рациональный, более отвечающий их собственным интересам и интересам тех, кто их окружает. Вот, поэтому, собственно говоря, и существует, ну, с моей точки зрения, главная задача – это изменение умов. Изменение умов, то есть не в том смысле, что мы там что-то будем химичить, манипулировать, а в том смысле, что мы даем определенные знания, определенную информацию, которая поможет людям самим это все сделать, потому что за них, конечно, эту работу сделать никто не может, кроме как они сами. Ну, и как много раз мы говорили, то есть победивший АНКАП означает прежде всего победу в умах. Да? То есть если у вас 100% как бы людей думают, ну как мы здесь все сидящие, то вам не нужны больше политические действия, у вас уже все состоялось. То есть вам нужно только прийти в государственные органы и там, условно говоря, каким-то референдумом или еще чем-то, то есть используя их собственные процедуры, так сказать, закончить то, что уже свершилось, а свершилось оно в умах, а не на бумаге, а именно ликвидацию государства. Вот, потому что это государство, его уже в умах у людей нет. Оно им не нужно, они им не пользуются, то есть его нужно просто формально убрать, чтобы, не дай бог, оно там больше не завелось, да, вот таким каким-то формальным путем. Вот. А если же у вас там, допустим, меньше 1% людей понимают, что и как, да, и к власти приходит человек, который говорит, я завтра отменю это государство, то любой АНКАП, который, ну, как бы потратил какую-то часть своей жизни на изучение всех этих проблем, скажет вам, что нет, дружище, ты лучше этого не делай. Лучше он, как Милей, там, займись там классическими либеральными реформами, там, еще чем-нибудь. Вот, потому что государство отменить вот волевым решением сверху ты не можешь, потому что оно в башке все равно. Вот, потому что после тебя скажут, ну, спасибо, дорогой, все, значит, мы тебя, значит, там устраняем, или на очередных выборах мы тебя, значит, там переизбираем. Вот. Но это все будет продолжено, потому что люди хотят этого государства, они без него жизни своей не видят, там, и так далее, и так далее, и так далее. То есть оно будет восстановлено, даже если ты его отменишь. Почему? Потому что его нет в голове. Вот. Поэтому
Просвещение. Другое дело, да, я согласен с аргументом по поводу того, что сколько не просвещаешь, а оно все равно. Вот. Но надо понимать, что другая эта сторона тут тоже не спит, понимаете? То есть если бы ну, была такая ситуация, что только мы просвещаем, а они сидят сложа руки и смотрят на это, то, конечно же, уже бы давно это просвещение дало бы свои результаты. Но они же продолжают, и туда ресурсов вбухивается, извините меня, намного порядков больше, чем в нас. Вот. Там люди работают, так сказать, 7 дней в неделю, 24 часа в сутки, вот, с разных абсолютно направлений. И самое страшное, что они и сами не знают, что они делают. Да, они думают, что они ходят на работу, там что-то такое там делают. Вот. А то, что они как бы на самом деле являются пропагандистами определенной системы, им даже в голову не приходит, потому что эта система может работать и без этого знания. И она без него работает. То есть, вот. То есть одно дело, там ты устроился на работу в концлагере, ты видишь, что там происходит, да, то есть тебе трудно уже это игнорировать. Другое дело, когда у тебя с детства, так сказать, запудренные мозги, и ты считаешь, что государство это хорошо, а потом идешь на государственную службу, там, ну и вообще ты уверен, что ты их кормишь. Вот как менты некоторые. Они уверены, что они доскормят, понимаете? Не мы их, а они нас. Ну, вот. То есть им так рассказали, они в это верят, им хочется в это верить. Вот. То есть им не надо знать, что они работают в концлагере. И для них это не очевидно, они не видят там, так сказать, концлагеря, они не видят там принуждения, они считают, что налоги платятся добровольно. Вот. Ну и прочее, так сказать, чушь, которая там у них в башке. Вот. Поэтому эта система в этом смысле она эффективна. Да? То есть если бы это было, даже если бы это была старая аристократическая система, да, о которой я говорил, то есть какая-нибудь монархия, вот с аристократией, там было бы все ясно и прозрачно. Вот они паразиты, они живут за наш счет, они налогов не платят, вот, а мы платим им налоги. То есть, ну, вот такая вот двухкастовая как бы там социальная система, где одни живут за счет других, и это очевидно. И это нельзя скрыть, и это все знают. Вот. А поскольку основная функция демократии именно скрыть этот факт, да, то есть размазать его, так сделать всех, создать систему, где каждый немножко грабит другого. Вот, и непонятно, кто за чей счет конкретно живет. То в этом случае, конечно, система будет очень эффективна, она будет процветать, вот, развиваться, что, собственно говоря, и происходит. И постоянно заниматься вот этой своей пропагандой, вот, активно, без включения того, что люди, которые этим занимаются, сами понимают, что они делают. То есть они этого в большинстве случаев не понимают. Вот, что, ну, как бы добавляет, конечно же, эффективности этому. Ну да, если ты работаешь в концлагере, ты видишь, что происходит, а если ты работаешь на заводе, который делает колючую проволоку, то ты можешь себя уговаривать, что колючая проволока совсем не для этого, а ты приносишь пользу. Так что тут такая история. Тут, кстати, еще вопрос. Сейчас. Можно ли считать одним из путей разрушения государства увеличение уровня коррупции до такой степени, когда любая сила закона приказа просто нивелируется? Ну, просто коррупция разная же бывает. Это опять тот случай, когда одним словом там называется два разных явления. Да? То есть, к примеру, коррупция, когда отмазывают там убийцу от того, чтобы он понес какое-то наказание, это одно. Да? То есть понятно, что такая коррупция вредна. А совсем другое, когда люди дают взятку там какому-нибудь налоговику, чтобы он оставил их в покое, да, или там какому-нибудь проверяющему, пожарнику, не знаю, там, санэпидемстанции. Вот. Это две совершенно разные практики, которые с разными социальными последствиями. То есть первое, когда убийцу отмазывают, это вредная практика с точки зрения там, социальных последствий, а вторая с точки зрения последствий полезная. И то, и другое почему-то называется словом коррупция. Вот. Если речь идет о второй практике, то, безусловно, чем больше такой коррупции, тем лучше. Вот. Если речь идет о первой, то, конечно же, она как бы плоха. Вот, потому что убийца, он выйдет на волю и, скорее всего, продолжит свое дело. Вот. Ну, если мы говорим не о случайном убийстве там, или не убийстве по неосторожности там, и так далее. Вот. Если это такой именно
мардерер, да, то он, наверное, и дальше будет мардерить. Вот. Так что это, конечно же, вредное, как бы, вредные последствия, в отличие от второго случая. Ну, вообще, наверное, слово коррупция, оно уже в него запихали столько всякой ерунды, что одним Да, словом называют много разных вещей. Поэтому, наверное, нужно разбираться, вообще запретить слово коррупция для себя и разбираться, что происходит. Воровство это воровство, грабеж это грабеж, там, да. отмазывание, то есть преступника это отмазывание преступника. Ну, то есть это разные совершенно вещи, которые должны называться разными словами. Тогда будет как-то проще. А то говорят, коррупция, начни с себя. Ну и начинается там шоколадка, нянечки в садик и украденные там на снарядах деньги. Ну, оказывается, что это одно и то же. Так что такая вот история. А наш постоянный зритель и критик, у нас есть постоянный зритель и критик из наших левых друзей, написал в чаті: "Я взагалі придумав питання, на якому лібертаріанство ламається". Так, увага, питання. Що буде, якщо прийде Путін і купить всі лібертаріанські суди і змусить їх прийняти всі рішення, що йому завгодно? Приватні суди, не куплені державою, зате можуть бути купленими приватною особою з безкінечним грошовим і зброєвими ресурсами. Отак. Но будет еще один суд, который он не купит, вот и все. Ну, этот вопрос, который он просто мимо вообще всего, мимо всего. Вот, то есть, прежде всего, суды продают не судебные решения, они продают справедливость. Вот. Как только суд перестает продавать справедливость, то есть решение такое, с которым согласны, так сказать, там, стороны, да, если это, ну, какой-то там гражданский конфликт, например, или если с ним согласны как бы большинство общества, если это, например, там какая-то речь идет о, допустим, о том же торт-ло, да, то есть когда там какая-то компенсация за какие-то преступления, вот, то вот это оно продает. И если он этого не делает, он больше не суд. То есть, грубо говоря, ни у какого Путина не хватит денег для того, чтобы купить все либертарианские суды, чтобы они там чего-то там насудили. Ну и дальше второй вопрос, а что они, собственно говоря, могут насудить? Ну вот он купил чтобы что? Там нет в этом вопросе ответа, для чего он купил. Нет? Ну тогда я хочу знать, для чего он купил, чтобы что они решили. Либертарианский суд, он не может решить чего-то, что не влазит в право. Чтобы что они должны сделать, эти судьи, по приказу Путина, чтобы что? В общем, осталась загадка. Ладно. У нас есть еще один вопрос там из комментариев. Здравствуйте, уважаемый Владимир и Дмитрий. Слушаю вас на протяжении длительного времени. Часто обсуждаются книги, в которых есть так или иначе либертарианские идеи. Но ни разу я не слышал обсуждения азиатской саги Джеймса Клевелла, который является классическим либералом и предвестником либертарианства. На мой взгляд, это упущение. Возможно, я тоже не слышал. Я просто не знаю о существовании этой книги, так что если смогу, то я прочитаю, но как бы не знаю. Вот. Если вы считаете, что она ну, как бы действительно такой является, то, ну, пожалуйста, сделайте обзор, так сказать. Скажите нам, о чем она-то, да, ради бога, я с вами соглашусь. Но я с вами уже заранее согласен, раз вы так говорите. То есть у меня нет оснований оспаривать, потому что я ее не читал. Возможно, ну, то скорее всего, это действительно так. Вот. Было много попыток создавать различные списки там, художественных произведений, фильмов. Вот. Они, безусловно, полезны в том смысле, что кто-то там что-то где-то увидит, вот, в этом списке и посмотрит или почитает все-таки. Да? Но, как правило, все эти списки, конечно же, не полны. Конечно же, они не полны. Потому что бывают произведения, бывают как бы авторы, бывают какие-то другие, там, скажем так, ситуации, да, когда даже
автор, не будучи там либертарианцем, не придерживаясь идеалов там классического либерализма или там либертарианства, тем не менее выдает там какие-то эпизоды, сюжеты и так далее, которые интересны и полезны с точки зрения либертарианства. Ну, классический пример — это «Собачье сердце» этого самого Бортко, или как его там, этого режиссера, который там, значит, член КПРФ, вот, и все такое прочее, создал глубоко антикоммунистический продукт. Вот. И много можно таких же примеров привести. Там та же Роулинг, которая явно не либерал и не либертарианец, но просто как бы хороший человек. Вот написала Гарри Поттера, где есть очень много либертарианских элементов. Вот. Даже где есть очень интересный момент с этими деньгами их, где там странные пропорции обмена, так сказать, одной деньги на другую. Да? То есть вот это как раз и есть результат вот этого нормального хождения. То есть она как бы вряд ли она знает, да, о причинах. То есть она это описывает как некий такой казус, интересная особенность этого мира. Вот. Но тем не менее у него есть вполне экономические причины, и мне как либертарианцу там, точнее, как человеку, который знаком с экономической австрийской школой, было очень приятно это все читать, потому что это проницательное наблюдение, вот, что, так сказать, пропорции обмена разного рода вот этих вот денежек, они очень странные. Да, почему они странные? Потому что они рыночные. Вот они там не кратны там 5, там 10 или еще, ну как мы привыкли, да, чтобы типа для удобства, нет. Вот. Так что вот такие вот вещи бывают. Если вы об этом сказали, то ну, спасибо. То есть мы это учтем. Кстати, тут есть дополнение к предыдущему вопросу. Понятно, в чем затык у человека. Он еще не понял, что это затык, но он уже об этом написал. Из веток власти в либертарианстве остается только судовая, нет исполнительной и законодательной. Покупка судов, покупка власти. То есть у человека все, он еще не понял, что он уже понял, что суды это не власть. Суды это не власть, конечно. Ну, хорошо, ладно. Ну, нет никаких веток власти. Давайте так. Их нет даже и без либертарианства. Там. Это все иллюзии, так сказать, которые придумал Монтескье, вот, для того, чтобы понять, в чем причина успеха Англии. Но в Англии тоже нет разделения властей, о чем ему потом доложил товарищ Блэкстоун. Вот, когда сами англичане начали разбираться, как устроена их власть, до этого, кстати, этот вопрос их абсолютно не интересовал. Вот, там появились Блэкстоуны, появились там Дайси особенно, который потом подробную книжку написал про Конституцию Англии, которую я всем горячо всегда рекомендую. Вот, где они разбирают все эти моменты. И, собственно говоря, эта теория, она на самом деле не выдерживает критики, потому что все эти так называемые ветви власти, они все равно из одного бюджета кормятся. Вот, то есть власть это одна, вот, которая просто бюрократические ведомства, так сказать, разделены между собой в надежде, в тщетной, что они будут друг друга каким-то образом контролировать. Потому что вот американцы уже заимствовали идею именно Монтескье в своей попытке создать конституцию, да, с разделением властей и так далее. Вот. Но идея, как мы видим, не рабочая, то есть все равно над всеми доминирует как бы, там, исполнительная власть, как правило. Вот, поскольку при либертарианстве, как, собственно говоря, и при любой другой системе, суды не являются политическим органом, да, то есть, ну, при государстве, да, они так или иначе должны быть, потому что это как бы государственный суд. Вот. Но, тем не менее, основная их работа — это, так сказать, вещи, которые связаны с гражданским правом и с тем, что они называют уголовным. Вот. То есть это как бы решение конфликтов между людьми. Все. Поэтому никакой власти они не принимают, никаких решений, которые могут как-то повлиять на что-то. Нет смысла. Ну, они просто принять не могут, да, потому что таких решений нет. Вот. Они могут там принять, кому принадлежит корова, там, чья-то была земля, вот, и так далее, да, или кто там стратил в каком-то контракте, да, кто должен кому деньги, если контракт не был выполнен, вот, и был ли он выполнен или нет, вот вопрос, который там решает суд, к примеру, да.
А всякое другое он не решает. Тем более нет преступлений без пострадавших, да, то есть там никто не наказывает там, за употребление наркотиков, там, за проституцию и прочие такие страшные ужасные вещи, за ношение оружия, вот, которые сейчас являются преступлением. Вот. То есть ничего этого нет, но и зачем давать деньги такому суду, чтобы он сделал что? Чтобы он на тетю Машу переписал корову, которая на самом деле тете Глаше принадлежит. Так. Да. Ну, все продовжує. Якщо всі суди скажуть, що вся земля путінська, у всіх контрактах він пан. Ну, короче, это уже Почему? пошла какая-то... А почему они должны так сказать? Что значит вся земля путинская? Ну, сказал суд. А где иск? Путин должен прийти и в такой ситуации подать иск, сказать, это моя земля. И он не может прийти во все суды. Он придет в один суд. Вот, и скажет, вот это моя земля. И вы спросите, какая конкретно твоя земля? Где? Вот. И сколько бы денег он не дал конкретному суду, да, то есть я думаю, что если суд примет в его пользу решение, он, еще раз говорю, перестанет быть судом на второй день после этого. Потому что для всех будет очевидно, других судов, прежде всего, которые являются его конкурентами, вот, потому что в такой случае владелец этой земли, он пойдет в другой суд, и другой суд, конечно же, вынесет решение в его пользу. А карьера первого суда на этом решении в пользу Путина закончится. Вот и все. И поедет он со своими деньгами куда-нибудь. Да. Так, ладно, давайте, наверное, последний вопрос. Ну, даже такой. Чат GPT, Gemini Grok подшаманені видавати статистики, результати запитів. Чи вони просто навчилися на статистських моделях? Ну, там, насколько я понимаю, есть разного уровня костыли, которые вставляют в них инженеры, когда они их там учат. Вот. И в некоторые действительно вставляются костыли, которые обойти никак нельзя, а некоторым ответом, очевидно, он учится сам уже в ходе, так сказать, изучения, тренировки тех текстов, на которых его тренируют. Вот. И, естественно, ожидать вполне даже при абсолютно честном, условно говоря, АИ, абсолютно честных, незаангажированных, так сказать, инженерах, которые, так сказать, его делают, того, что он все равно будет выдавать в этом случае более этатистские ответы. Просто по той простой причине, что либертарианской литературы меньше, ну, литературы в широком смысле слова, потому что если под литературой понимают специфические книги, то либертарианская литература, она очень обширна. Она даже, наверное, больше, чем этатистская по своему составу. Вот. Но поскольку этот самый интеллект, он учится на любого рода текстах, то вот любого рода текстов значительно больше. И там этатизма хоть ложкой жри. Вот. И, соответственно, и ответы такого искусственного интеллекта, которые даже не влезали и не цензурировали, все равно будут более этатистскими, чем так сказать, мы бы хотели, скажем так. Но если вы в состоянии его обучить сами там чему-то, да, то есть еще, вот, то со временем его как бы ответы становятся более адекватными. Но это же языковая модель, это нейросеть, это никакой не интеллект. То есть это просто надо его тренировать, так сказать, для того, чтобы он был ближе, скажем так, к реальности. Ну, интересно, что его тренируешь, а потом в определенный момент вот у меня, например, он уже кажется, что все, он выдает уже все правильно, все хорошо, описывает наши видео, а потом бац, в какой-то момент включаешь, и пошло все по новой. Все начинается сначала. Наша песня гарна, ну, починаем Да. ее снова. Ну, у меня тоже. Я его там в последнее время взял моду делать всякие полужирные там выделения, там, где их нет. Вот, или там курсивом что-то выделять. Я ему пишу, не делай этого. Да. Он мне отвечает, там, слушаюсь, там, все, больше никогда, там, о повелитель, значит, все. Вот. Через неделю опять все начинается. Ну да, память короткая.
Он подключился к какому-то другому серверу, и все начинает сначала. Да, и все сначала. Начинаешь с ним ругаться, он говорит, извините, извините, я не хотел, что вы хотели. Ну, в общем, это какое-то... Особенно, когда модели меняются. Интересно, что с разными моделями, там, чат GPT, у них сейчас много разных моделей, у них в разных моделях разное восприятие реальности, оно, конечно. Это все интересно. Но иногда бесит и сбивая, и замедляет работу, когда ты уже рассчитываешь, что тебе должно, он уже выдает все хорошо, а потом бац, и начинаем все сначала. И опять нужно несколько часов тратить на его дрессировать. Ну, это дело такое техническое. Ну что ж, час мы проговорили. Спасибо большое, Владимир. Спасибо всех, кто нас смотрел. Кто подключился позже, говорю сразу, что мы сегодня слова Трампа и Зеленский принципиально не упоминали, не обсуждали, что там вчера происходило или сегодня ночью. Потому что должен быть информационный детокс. Не нужно погружаться в это все так сильно. Ну что, спасибо большое. До встречи с Владимиром через неделю. Кто не подписался, подписывайтесь. Покупайте на наш мемкоин. Бастиа. Он сейчас, пока он новый, он растет в цене. То есть каждая покупка дает ему больше цену. Так что если сейчас успеть купить, то потом вы будете богатым человеком, если потом продать. А вообще это просто сувенир. А может быть, конечно, у меня есть идеи, куда его потом применить, чтобы он стал настоящей денежной средством, и за что им можно будет расплачиваться. Но это в будущем, когда их будет куплен, ну, когда сообщество вокруг этого мемкоина будет достаточно большим. Так что расширяйте сообщество, подписывайтесь на наш канал, приглашайте друзей, чтобы больше людей узнало о том, что такое либертарианство. А мы будем дальше спокойно, без истерик, постараемся интеллигентно рассказывать о том, что это такое. Всем спасибо и до встречи с Владимиром через неделю. До Всем свидания. пока.